Мы много лет работаем для вас только за счет пожертвований. Сегодня Алифу нужна твоя поддержка. Прими участие, внеси свой вклад. Ссылка на донейт в описании. Воспитанию детей в исламе отводится особое место, ведь они – будущее нашей религии. Для крымских мусульман воспитание детей усложняется проживанием в немусульманском обществе. Депортация, годы проживания на чужбине, уничтожение святынь, закрытие мечетей и медресе, ассимиляция нанесли серьезный ущерб развитию крымских мусульман. После возвращения крымских татар на родину началось восстановление мечетей и исламских учебных заведений на территории Крыма. Тем не менее, процесс этот требует больше времени и усилий. Сейчас на территории полуострова работают только 15 крымско-татарских школ и несколько медресе, в которых детей обучают основам ислама и воспитывают в них национальный и религиозный дух. Большую работу в сфере мусульманского воспитания проводит Духовное управление мусульман Крыма. Муфтият организовывает занятия по изучению основ ислама и чтению Корана для крымчан. Сотрудники Духовного управления к воспитанию маленьких мусульман подходят комплексно. Основное усилие со стороны Духовного управления мусульман Крыма действительно прилагается к просвещению мам, к образованию их с точки зрения ислама и воспитанию в первую очередь вот этой вот молодой мусульманской женской среды. Круглый год для крымских детей работают курсы, где они изучают арабский алфавит, учатся читать Коран. С детьми ведут беседы о морали и нравственности. Отдельное внимание преподаватели уделяют изучению крымско-татарского языка и воспитанию национального самосознания юных крымчан. Курсы для детей организовывают при мечетях в крупных городах Крыма. Сейчас они охватывают практически весь полуостров. Тем не менее, муфтияти признают, ответственность за воспитание детей в первую очередь лежит на родителях. Именно в семье они получают основную часть просветительской информации. Если проследить некую тенденцию того, что мы имеем на протяжении долгих лет как мусульманское общество, живущее в немусульманской стране, мы можем сказать, что сохранили мы ислам как народ, в первую очередь благодаря семьям, в которых были бабушки, были дедушки, задачей которых было в первую очередь подрастающему ребенку, внуку обучить самые элементарные нормы основ ислама. У Мирьем Баировой 4 детей. Она мама с 12-летним стажем. Мирьем, как и многие семьи Крыма, сталкиваются с вопросом воспитания детей в немусульманском обществе. Дети Мирьем ходят в многонациональную школу, но она считает, что знакомство с представителями разных национальностей идет на пользу детям. Ребенок с самого детства может сравнить, он может увидеть разницу, он может оценить действительно, насколько богата его личная культура. И это, мне кажется, является большим плюсом для человека. Потому что в обществе, где ребенок не сталкивается с разностью во мнении, он не способен до конца оценить то богатство, которое обладает он, как носитель вот его культуры. Воспитание детей – процесс сложный, но интересный и захватывающий. Главным примером в вопросе воспитания детей в их семье является пророк Мухаммад, мир ему и благословение. Мирьем считает, что залог хорошего воспитания – взаимное доверие и понимание, а также авторитет родителей перед детьми. Они с помощью личного примера приучают детей к поклонению Всевышнему с малых лет. Отец, например, едя на пятничную молитву в мечеть, он всегда берет сыновей с собой, чтобы они привыкали. Естественно, тут речь не идет о подлинном понимании сущности молитвы, так как это понимание приходит уже в зрелом возрасте, уже более в старшем возрасте, да. А ребенок просто он привыкает к тому, что нужно ходить в мечеть. Он привыкает к той ауре прекрасной, которая царит в мечети. Воспитание детей в немусульманском обществе – задача не из простых. Крымские мусульмане не могут отдать детей в исламский детский сад, потому что в республике недостаточно развита мусульманская социальная инфраструктура. В этой ситуации важно уделять детям как можно больше внимания, воспитывать в них любовь к исламу и быть примером праведного, благочестивого мусульманина. Арза Абдулаева, Рустем Муртазаев, канал Алиф, Крым.